Так, сегодня 20 ноября 2019 года. Время 8:17 утра. Машина только-только завелась из гаража и выехал. Чуть-чуть прогрета. За окном минус 16 градусов. Сейчас попробуем проехать по дворам на первой и второй скорости, послушать скрип откуда-то снизу. Поехали. Вот скрип сразу на первой скорости появился. После 2000 оборотов как-то немножечко пропадает